назад. Uh -huh. вот. и, конечно, первое впечатление было, что очень добрые люди. Uh -huh. Нас встретили очень хорошо, и мы, конечно, сначала не то что опасались, но мы старались говорить на украинском языке. Мы знаем этот язык, но все равно наши, как бы больше мы общались на русском. Но нам говорили, свободно говорите на русском языке. Вы нас понимаете? Я говорю, понимаем. И мы вас понимаем. Значит, вы говорите на русском, а мы на украинском. И будем прекрасно друг друга понимать. Но отношения очень хорошие. Когда мы стали видеть, кто вот то вот разбой, мы стали наблюдать, кто это делает. Вот. то мы поняли, что это совсем мои люди, не абсолютно не из не, не в западной Украины. Это кто-то вот местный, или же где-то откуда-то с другой, но это люди, которые абсолютно не были связаны с Западной Украиной. Вот. Потому что, ну, видно, западных украинцев и эти люди. Я бы сказала, что это просто люди. Вы свитка сама из Луганской, области. Да. Для меня большим было толчком. Мы очень долго взвешивали, ехать или нет. Ну, во-первых, обстановка, страха очень много. Среди людей вообще вот, давление очень большое. Это просто очень много знакомых в Славянске, они все нам рассказывали, что там происходило. Вот. И ну, мы и сами видели, какие люди были на блокпостах. Обнять а, а и плакать, правда. Это, скорее всего, бомжи, наркоманы, то есть люди, которые не, не дружат с головой. Вот. А И то же самое начиналось в Славянске. Там тоже на этих блокпостах, вот Наталья мне рассказывала, потом уехала, она тоже с маленькими детьми под Киев, лагерь их забрали. Вот начиналось все вот с людей, а потом уже военные действия, и они еле уехали оттуда. И когда мы поняли, что там тоже что готовится что-то страшное, потому что уже начали в станицы стрелять, металлисты. Вот. То есть вот эти вот боевые действия, которые шли вокруг, это говорило о том, что не стоит ожидаться того, что было в Славянске которые против, они очень агрессивные, очень агрессивные. И даже слова нельзя сказать, что за Украину и люди, ну, я сильно не конфликтный человек, я наблюдательный человек, я просто наблюдала. И вот те, которые за Россию, агрессия очень большая. А те, которые за Украину, они даже голоса, потому что это в основном интеллигентные люди, люди, которые более-менее разбираются в обстановке и более-менее спокойные. но все там осталось. Мы не могли просто все взять. Поэтому пока что вот здесь, а там, если ничего не получится, будем возвращаться, конечно.